Чому ми сьогодні зупинимося, це робота житлово-експлуатаційних підприємств до громадської організації місто звертаються Дніпродижинці та до нашого телеканалу, також яких не задовольняє якість послуг, які надають жеки та розмір комунальної платні, зокрема, аби розкрити цю тему. Журналісти 41 го каналу зняли сюжет. Його ми пропонуємо зараз усім переглянути. Комунальними проблемами у нашому місті вже давно нікого не здивуєш. Люди сплачують квартирну плату, а робота виконується лише частково. До цього вже майже усі звикли. Проте, коли ціна квартплати починає підвищуватися, виникає цілком виправдане обурення. Тим паче, коли ціну підвищує підприємство, яке лише нещодавно взяло будинок на обслуговування. Так на Дніпробуді з 1 жовтня 4 будинки: 10 та 12 по вулиці Краснопресненській та 29 і 31 по вулиці Дніпробудівській передані на Обслуговування товариству з обмеженою відповідальністю крона після передачі одразу ж відбулося підняття ціни квартплати. У кожного будинку вона своя. Наприклад, мешканці 10-го будинку по вулиці Краснопресненській тепер мають сплачувати 4 гривні 18 копійок за один квадратний метр. Невдоволені люди зібралися разом і запросили на розмову представників крони. Реторія. Отже, мешканці міста не втрачають надію, що влада Дніпродзержинська таки почує про їх проблеми і не лише почує, а й вирішить їх. Я хочу сказати, що ми запрошували керівника крони хуторнюка. Він обіцяв бути на нашій програмі, але що сталося, невідомо, немає поки. За додаткового працювання, але будемо особливо в будь-якому разі буде відповідь нам. Коротенько по цим репортажам, що стосується крони, що на, на Дніпробуді сьогодні виконує функцію виконавця послуг? було звернення голови районної ради Константина Олександровича, що пропонує розглянути питання, вважаємо, що це доцільно: один район, буде одна структура, займатися цим. Трошки якби. Дасть можливість не відволікати керівництво другого підприємства на різні наради та таке інше. Але саме головне, щоб прив'язати до, до такої більш мобільної структури і спробувати все-таки на Дніпрострої привести, не привести, а зробити, поміняти ситуацію на краще. Питання конкретно від. Будь ласка, кого є питання? Почему сейчас очень так остро стал вопрос о тарифах? Вообще-то это проблема государственного уровня, потому как соотношение тарифов и пенсий и зарплат очень, ну, неадекватное, скажем так. Доля коммунальных платежей в бюджете пенсионера, скажем, составляет в отопительный сезон до 90%. Это, это совершенно ненормально. Именно поэтому так стоит остро этот вопрос. Именно поэтому считаются эти копейки. Потом, что касается Днепростроевского ЖЭКа. Вы говорите, что э, в основном там люди работают, все более или менее нормально, и вопросов не вижу. Проблема в том, что бухгалтерия, бухгалтерия ЖЭКов непрозрачна. Что совершенно мы не можем контролировать, куда действительно уходят наши деньги. А мы их считаем. Мы их считаем. Нарушения однозначно есть. Это, это даже если просто элементарно прикинуть, подсчитать, сколько уходит на уборку территории, сколько она убирается. И, э, куда идё... И куда идут оставшиеся деньги? Что вот так? я сделала. А то ну, ну, у нас много сегодня всяких Шулеров, которые есть. Надо смотреть. Представитель коммунальной организации Мисто, запрошу вас до микрофона. Добрый день, присутствующие, добрый день, жители города Днепродзержинска. Послушал э, Михаила Ивановича, которого я искренне уважаю. Э, но вы знаете, его ответы это были ответы начальника ЖЕКа. Начальника ЖЭКа э, и говорило все о том, что не хватает средств, не хватает того, не хватает всего. К сожалению, не от одного его, него зависит нормальное функционирование тех же ЖЕКов и тех частных предприятий, которые оказывают услуги. Конечно же, он только исполнитель. Вопрос в чем? Вопрос в открытости власти нашей местной. Потому что, если говорить много вопросов и проблем прозвучало по частному предприятию Кроня, Левый берег и сейчас уже не прострой, то Михаил Иванович, как руководитель жилищного управления, должен контролировать и должен заставлять Крону делать то, что они должны делать. С самого начала эти отношения непрозрачны, поскольку не было проведено конкурса весной на то, чтобы оказывались эти услуги. Просто подписали договор, не проанализировав работу до этого, каким образом она выполнялась и выполнялась ли вообще в определенных районах города. Ну, понимаете, составляющим должно быть общественное слушание. И с этого нужно исходить. Ведь в законе и в той постанове, которую назвал Михаил Иванович, там э, собственник определяет, кто будет э, эти услуги выполнять в полном объеме или частично. И люди шли на общественные слушания в надежде, что их услышат. Их никого не услышали, потому что это не нужно. Зачастую эти общественные слушания формализуются. Либо привозят своих людей, которые сразу проголосовали то, что нужно тому, кто организует эти слушания, либо вот такие отписки, как в данном случае, существуют. И все. А ведь э, те действия, которые осуществляет Крона, не иначе, как мошенничество, там, приписки назвать нельзя, так как придомовая территория определенного дома составляет столько-то квадратных метров, а Крона приписывает четыре раза больше, и наверняка и другим близлежащим домам эту же территорию приписывают. То есть много вопросов. И мы собрались здесь для того, чтобы действительно обсудить и пути выхода из этой ситуации. Я хочу сказать, что мы предлагали городскому голове альтер... альтернативные э... организации, которые бы занимались тоже услугами. Но городской голова отказался вводить нет конкуренции, он создает монополиста. И, кстати, не только в этом вопросе. Михаил Иванович. Я думаю, что мы еще обсудим другие вопросы автономного отопления. То есть городская голова действует не по пути того, чтобы как-то открыто это все сделать и решать проблемы жителей города. Такое впечатление, что он организовывает свои собственные бизнесы в том или ином направлении, создавая монополиста. А это более чем неправильно. И, честно говоря, слова, которые сказал Михаил Иванович о том, что было письмо председателя одного из районов, по дне прострой, чтобы крона выполняла эти услуги. В законе нигде этого нет. Жильцы должны определять. Совершенно верно. Если есть письмо, давайте соберем жителей города, и пускай они скажут, кто бы им эти услуги поставлял. Ничего этого не было. Мы прекрасно знаем, ну, знаем их Хутарнюка Хуторнюка, и как он с людьми общается. Ведь жалоб уйма. Уйма жалоб. Это просто ворох бумаг, который невозможно разребти. Поэтому, конечно, ну, хотелось бы большую часть вопросов направить городскому голове, его, к сожалению, нет. Сегодня а Михаил Иванович, естественно, всех этих вопросов не решает, потому что он исполнитель. Но Михаил Иванович, от вас зависит, я еще раз говорю, контролировать и заставлять эту организацию выполнять те условия, которые они должны выполнять. И если что-то не так, мы от себя, я надеюсь, мы уже доказали своей деятельностью, что принимаем вопросы на благо городов жителей, э, на благо жителей города Днепродзержинска. Если надо, мы будем выносить эти вопросы на сессию. Вы, пожалуйста, если вас что-то не устраивает, выносите эти вопросы на сессию, сессия примет всегда. И те э, решения исполкома, естественно, мы их пересматриваем. Мы и в правоохранительные органы обращаемся, и в судебные инстанции, и, естественно, будем выносить на сессию для того, чтобы, если они ущемляют права жителей города Днепродзержинска и нас, как жителей этого города, то, естественно, они будут отменяться.